І ми продовжуємо інформувати вас про усе найважливіше з нами на зв'язку. Перебуває кореспондент із Дніпропетровського Валентина Варава, куди щойно привезли Геннадія Корбана. Нагадаю, судовим рішенням йому дозволили перебувати під домашнім арештом. Алевтина, тобі слово. Вітаю, студія. Тільки но Геннадія Корбана доставили до Дніпропетровська і він вже у власній оселі. Проте процесуальні норми виконані не були зараз. Поряд зі мною Вадим Єсауленко, адвокат Геннадія Корбана. І ми запитаємо в нього, як це все відбувалося, Вадиме. К сожалению, происходило так, что в первую очередь его, насколько вот мы все видим, привезли домой. Процессуально, насколько могло бы быть, то должны были сначала доставить в райотдел, соответственно, оформить либо в тот орган, который, прошу прощения, по определению суда должен был бы быть исполнителем этого, то есть те органы. И, соответственно, после этого оформления уже должно было быть сопровождение сюда. Но при всем этом, как мы видим, сопровождение происходило еще и с сотруд... Средниками СБУ, которые фактически выполняют спецоперацию, потому что они находятся с оружием, в масках. Это не то процессуальное действие, которое предусмотрено Уголовным процессуальным кодексом. То есть невозможно проводить спецоперацию по сопровождению лица, которого фактически берут под домашний арест. Это какой-то нонсенс. То есть... Чи відомо зараз, чи одягли на Геннадія Корбана браслет, який має фіксувати його переміщення? К сожалению, если вы обратили внимание, мы с вами туда не попали. Нас ограничили сотрудники СБУ, опять же, выполняя непонятно что. То ли чей-то приказ, то ли не приказ. Эта квартира, извините, не является их собственностью. И там не осуществляется какое-то следственное действие, насколько мне известно. Но сотрудники милиции по-прежнему распоряжаются квартирой Геннадия Олеговича Корбана. Это какое-то дежавю, потому что им раз сказали, не нарушайте право собственности. Второе раз сказали, но они, видно, не... Вони розуміють, видно, это заказ все таки более високих чиновників или дан фактически їм своєобразна какая-то индульгенция на то, що делайте беззаконні там как выйдет. вийде. Дякую, Вадима. З нами на прямому зв'язку був адвокат э, Геннадія Корбана. Ми залишаємося тут та будемо стежити за подіями на місці. Студія.